Итак, ребят, всем привет! На прошлой неделе выпуска не было, как вы могли заметить. К большому сожалению, возникли некоторые технические причины, по которым мы не смогли его выпустить. И поэтому сегодня за 2 недельки расскажем, что случилось, вкратце. Но перед этим расскажу про конкурсы, которые у нас проводились. Вот, собственно, вы можете сейчас посмотреть отзыв человека, который у нас выиграл в конкурсе футболок, когда мы разыгрывали по достижении 100 подписчиков. Он уже эти футболки получил. Вот его отзыв. Смотрим. Привет, меня зовут Дима, и я впервые что-то выиграл в конкурсе в своей жизни. Это первый раз. Я получил от канала Lookback 2 классные футболки, белую и бежевую. Я вообще в шоке от того, что можно просто посмотреть видосики и получить что-то настоящее, качественное, фирменное. Спасибо каналу Lookback. Также был конкурс комментариев. Абсолютно случайный пользователь мог получить 500 рублей на карту за комментарий, который был оставлен по теме ролика. Комментатор с именем Матвей получил 500 рублей на свой Kiwi кошелек. Вот скрин. Так, касаемо конкурсов. У нас сейчас будет анонсирован новый конкурс, а именно по достижении 500 подписчиков мы разыграем толстовку от компании Nike. Очень хорошую, крутую толстовку на выбор по размеру и цвету. Там уже определимся с победителем. Но пока вот цель такая: 500 подписчиков и делаем новый розыгрыш. Поэтому не стесняемся, подписываемся, оставляем комментарии, участвуем в конкурсах. Конкурс на 500 рублей, который с комментариями связан, у нас на постоянной основе. Что нужно? Оставить комментарий по теме ролика, подписаться на канал и, собственно, все. И ждать, соответственно, следующей недели, когда выйдет ролик. Собственно, сейчас мы уже можем приступить к новостям. Поэтому устраивайтесь поудобнее, заваривайте чаек. Поехали. Итак, первая новость, свежачок, как говорится. В Голливуде у нас состоялось боксерское шоу, иначе это не назвать каким-то соревнованием, в действительности цирк, в котором Виктор Белфорт дрался с Эвандером Холлифилдом и, собственно, нокаутировал второго в первом раунде. Это было, конечно, довольно грубо, странно и смешно одновременно. Но я думаю, когда тебе уже за 50, ты довольно взрослый, уверенный в себе мужчина, не нужно выходить на ринг и некому что-то доказывать. Единственное, что здесь могло сыграть какую-то роль, это деньги, которых, видимо, у Холлифилда не так уж и много, раз он согласился на подобный поединок. А Белфорт молодец, просто взял, вшатал старика в ринг. Ну а что тут скажешь? Белфорт тоже, кстати, далеко не самый молодой персонаж на самом деле. Мы еще поговорим о ветеранах боевых искусств, которые выступали в этом шоу. Но, опять же, я на самом деле против подобного рода выступлений. Почему? Потому что, сиди ты на месте, тренируй ребят и хватит. Ты уже свое отвоевал, свое отбился, скажем так. И просто своим примером показываешь какую-то ерунду. Зачем? Выходишь ты на этот показательный бой. Я понимаю, если бы это был какой-нибудь реванш а-ля с Тайсоном, например, да, и все средства пошли бы на какую-нибудь благотворительность, тогда это еще бы возымело смысл. А так, ради развлечения, просто для того, чтобы бабла срубить, какой в этом смысл? Неинтересно. Едем дальше. Ну а касаемо старичков в этом событии, Андерсон Силва нокаутировал также в первом раунде Тита Ортиса. Вот, собственно, вы можете хайлайт посмотреть. Но, опять же, боксерский поединок. Силва известен больше как такой боец-ударник руками, ногами и всем, чем только можно. Но это тоже было довольно неплохо. На самом деле, вот такие вещи, когда есть какая-то возможность реанимировать карьеру бойца, еще не в столь, я не знаю, ультразрелом возрасте, тогда можно попробовать себя условно в боксе среди ветеранов или что-то такое. Но опять же, повторюсь к новости, о которой говорил чуть ранее. Если ты как Холлифилд, и тебе за 50 далеко уже, то, наверное, нужно поберечь здоровье и тренировать ребят. А если ты чувствуешь уверенность в себе, кучу сил и очень большую ответственность за реализацию себя в спорте, то можно еще попробовать, если тебе до 50, скажем так, выступать по ветеранам в боксе, почему нет? Похвально. Так, с боксом и боксерскими шоу мы на сегодня закончим. Много новостей об этом не будет. И поговорим немножко о Формуле 1, потом перейдем к футболу. В футболе действительно очень много чего интересного происходило. А что касается Формулы 1, Валтери Ботас выиграл спринт-квалификацию Гран-при Италии. А Мерседес будет оплачивать штраф за замену мотора. Это все новости, которые у нас касаются Формулы 1. И еще
Очень важно, что тот же самый Ботас в следующем году вернется в команду Альфа-Ромео и будет выступать уже за нее. В Мерседесе у нас останется из именитых только Льюис Хэмилтон. Еще на пару лет у него продлен контракт, по-моему, на 4 или на 5 лет. И потом уже посмотрим, кто будет новой звездой. Мне очень нравится, как выступает Верстаппен. Очень хорошие результаты показывает. Можете сами убедиться, посмотреть. Думаю, вам понравится. А мы едем дальше. Быстренько раскидаю результаты в РПЛ, которые были за эту неделю. Воспользуюсь шпаргалочкой, с вашего позволения, и поедем дальше. Так, «Зенит» победил Ахмат. Дзюба не забил, зато у него 2 голевые передачи. «Спартак» разобрался с «Химками» 3-1. Ну, как разобрался, с учетом такой статистики, какая у них сейчас, это 3 победы, 2 ничьих и 5 поражений. Привет, Витория. Собственно, ну, можно сказать, что разобрался, ладно, хотя бы с «Химками», окей. Так, дубль Камана в игре с крыльями принес 3 очка «Локомотиву», но «Зенит» при этом сохранил у нас лидирующие позиции с 17 очками в 7 турах. На втором месте у нас идет «Локомотив». Вот, это что касается РПЛ. Что касается мирового футбола. Криштиану Роналду сделал дубль в первом же матче за Манчестер Юнайтед после возвращения. Вот. Они обыграли Ньюкасл со счетом 4-1. Челси благодаря дублю Лукаку и голу Ковачича победил Астон Виллу 3-0. Ман-Сити одолел Лестер 1-0. В гостях благодаря голу Бернарду Силвы. Арсенал выиграл ВПЛ впервые в сезоне и идет 16-м в чемпионате. Ребята, которые болеют за Арсенал, фанаты Спартака, с вами. Примерно похожие ситуации происходят. Тоттенхэм десятером получил 3 мяча от Пэлас и потерпел первое поражение в сезоне. Это вот что касается английской премьер-лиги. Так, и теперь. Бавария разгромила Лейпциг 4-1 благодаря голам Левандовского, Мусиалы и Сане и Шумпо-Мотинга. А Боруссия Дортмунд обыграла Байер 4-3 в гостях, трижды уступая в счете. Эрлинг Холланд сделал дубль, у него 65 голов в 65 матчах за Боруссией. Это очень крутой результат. Холланда поздравляем, молодец. ПСЖ, как дела у нас обстоят? Ребята без Месси и Неймара 4 гола забили Марселю, и у нас Мбаппе идет на первом месте в рейтинге лучших бомбардиров. У него 4 гола в 4 матчах на сегодняшний день. А он еще играть не хотел, видите ли, за ПСЖ. Он, видите, как пытается вырваться оттуда всеми силами, то, что у него прям настолько прет. Собственно, что касается футбола, я думаю, вот таких кратких новостей на этой неделе хватит, потому что больше-то у нас ничего особо такого яркого не происходило. Вот, и немножко про Олимпиаду поговорим. Что касается Олимпиады, от Олимпийского фонда нашей страны ребята получили автомобили, призеры и чемпионы Олимпиады. Победители Олимпиады получили BMW X5, а призеры BMW X3 в различного рода комплектациях. Ребят, поздравляем, я думаю, это заслуженный приз, но опять же, мне кажется, сейчас заходите на какие-нибудь сайты, площадки по продаже авто и увидите очень много нулевых X5 и X3, потому что подготовку надо как-то отбивать. Собственно, вот. И весело, и грустно, скажем так. На этом у меня все. Сегодня такой краткий, быстрый обзор получился, потому что времени на самом деле не очень много, и мы готовим еще один очень интересный выпуск про бег на этом канале. Соответственно, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии, лайки, дизлайки. Опять же, напоминаю про конкурс. За любой случайный комментарий можно получить 500 рублей на карту Сбера или же на Kiwi кошелек. Опять же, можете убедиться, поспрашивать ребят, которые в наших конкурсах участвовали и побеждали. Ссылки на все наши ресурсы будут в описании под этим видео. Занимайтесь спортом, берегите себя. Удачи вам всем. Пока.